сейчас беседуем с председателем Верховного Совета Республики Южная Осетия Колумбековым Тарасом Георгиевичем. Тарас Георгиевич, расскажите, пожалуйста, что сейчас происходит с Хинвали? С Хинвали такое же положение, как и на протяжении почти больше года. Я уже не говорю о том периоде, когда фактически началась агрессия против моего народа с ноября 1989 года. Положение тяжелое. Мы не можем организовать сельскохозяйственную работы, а весна уже на носу. Плохо с подвозом продуктов, заблокированы все дороги, неизвестно кем. Нам часто говорят, что сейчас пришло новое руководство Республики Грузия. Но от прихода этого руководства положение Южной Осетии не изменилось. Заблокированы по-прежнему все подъездные дороги к нашей республике. Не работает уже третий год железная дорога. Народ бедствует. В данный момент в нашей республиканской больнице находится более 100 человек, заболевшие дизентерией. Антисанитария, нет электроэнергии. С большими перебоями поступает газ. Нет продуктов питания, не хватает медикаментов. Из-за отсутствия электроэнергии крайне тяжелая обстановка сложилась в республиканской больнице, в родильных домах. Большие очередя за хлебом, бывают перебои хлеба. Нет у нас количества веществ. Все стоит. Предприятия не работают. Учебные заведения из-за отсутствия тепла работает 15-20 минут урок. В такой тяжелой обстановке находится народ, но он духом не падает. Надеется на благоразумие мирового сообщества. Думаем, все-таки на нас обратят внимание. Нас в данный момент удивляет позиция российского правительства. Ведь мы были всегда с Россией. Исторически наши корни уходят в глубокую древность. Мы любим все народы. Мы народ действительно интернациональный. Но я думаю, что нас предают ради большой, видимо, какой-то политики. Но я думаю, что политику на горе другого народа это безнравственно. И все-таки у астинского народа есть надежда, что, прислушаясь к нашему голосу действительных демократов, парламент Российской Федерации решить вопрос положительно, отзовется на нашу боль, на нашу просьбу и, думаю, рассмотрит вопрос присоединения Республики Южная Осетия в состав России. Ведь 19 января прошел референдум нашей республики, и народ однозначно сказал за независимость Республики Южная Осетия и за воссоединение с Россией, чтобы историческую ошибку, допущенную в начале этого века, исправить, чтобы мы были в составе великого русского народа. И поэтому мы обращаемся, поэтому я говорю слова командира вот нашим военнослужащим, дорогие наши братья, и те, которые служат в войсках МВД СССР вот здесь, и те, которые в вертолетной части, и те, которые вот там в саперах. Вы, многие из вас, конечно, не выдерживают испытаний нашей тяжелой военной жизни. Но мы видим, большинство из нас, из вас, делит их с нами. Нижайший вам поклон. Нижайший вам поклон от матерей, от осетинских женщин, от вот этих бедных, усталых, голодных мужиков. Чизоны сазарданным худым байдай. Вот ребята стоят, вот в погонах. Мальчики мои дорогие, сыновья наши, русские, украинцы, узбеки и христиане, мусульмане. Свою жизнь. Вот если бы вы к ним приехали в позапрошлом году, они бы вас угостили собственным вином в собственном доме и собственными фруктами бы вас угостили. А сегодня у них ни вина, ни дома, ни двора, ни сада.
И что ему делать? И вот он каждый день, эти мужчины, вынуждены на площади собираться, вот Макиев стоит, Найкореляй. И вот так, и очень много нас таких. Я обращаюсь к вам, дорогие мои братья, очень просим вас, поддержите нас, хоть немножко еще. Поддержите, пусть мы сегодня очень бедные, пусть нам сегодня нечем не то что угощать вас, но и кормить детей. Но поверьте, большинство из нас, те, у которых что-то было из осетин, из хинвальцев, они давно уже умчались. Те, у которых были полные карманы, полные подвалы, здесь хорошие эти, много денег, они давно, сверкая пятками, умчались и устроились везде. А здесь остались бедные и истинные осетинные патриоты этого города. От имени сегодняшнего митинга приняли обращение к Евгению Шапошникову, к Министерству обороны СНГ, чтобы они не выводили ни одно из воинских формирований, дислоцированных на территории Цхинвали. Говорят нам, сами вертолетчики говорят, что во Владикавказе им построили 2 9-этажных дома, и что до 1 мая их всех выведут. Я еще раз подчеркиваю, что пусть они не вступают в бой, пусть они ничего для нас не предпринимают, пусть они будут просто здесь. К великому сожалению, у нас других гарантий, нашей независимости нету. Независимость я имею в виду. Как только они уйдут, мы с вами потеряем последнюю надежду. We ask Gavin Hester, Warrant. We ask him, Kudardam, Sadam, Machel, Namakasud, Yulag Narazendis. چی دارید در او مهرش قطاق شده او یول در خورش دونج او میورس گازیت بسنج اوش گازیت پیسنج فلسا یولک نرازم دافت چیز اختا آشا در می نفسی مرشاد کتم و مرش باردر شدی شما نسن واجم سبا گرل ماخ قوی دخکای کراجی فارسر پاراون ماخ قوی دخکای شمای کراجی خزدر بامبارم مرساگا نیوان اختور دتم. Возьмите вот сейчас отношение некоторых руководителей России. В результате вот той политики, которая проводилась на протяжении последних лет в Грузии, разрушен Тбилиси. И выделили им свыше 800 миллионов рублей из-за того, что пострадал город Тбилиси. Вы имеете в виду события, когда свергали комсомольцы? Да, события, когда комсомольцы свергали, они сами разрушили этот город, и им же дают на восстановление. На них же никто не нападал, никто не разрушил, сами они разрушили. Да, надо оказать помощь, может быть. Но если на нас напали, и все здесь разрушено, к тому же в течение этого времени трижды претерпел мой народ результат этого землетрясения, когда практически ничего уже нет целого. И нам в этот момент оказывают помощи, ничто нам не выделяется, и мы вот так в крайне тяжелом положении. Но мы все-таки надеемся на то, что русский народ, народы России потребуют от своего правительства откликнуться на наш зов. И мы не теряем надежды, что мы все-таки будем в составе России. Если даже не примут нас в свой состав, мы все с такой надеждой будем бороться до конца. Тарас Георгиевич, что произойдет с Хинвалией и в Южной Осетии, если отсюда выведут советские войска? Что ждет с Хинвалией? Ну что ждет с Хинвалией, сказать трудно. Скажу лишь одно, что от вывода войск, скажем, России, положение здесь осложнится, крайне осложнится. Мы-то будем бороться до конца, но каковы будут результаты, представьте сами. Мы на колени никогда не встанем, мы будем бороться за свою свободу, поскольку только в течение этого века мы трижды подвергались геноциду. И мы не хотим, чтобы будущее наше поколение, оказалось когда-либо в таком же трагическом положении. Мы хотим раз и навсегда решить этот вопрос, чтобы оставить чистое небо для наших потомков. Иначе мы жить не хотим.
Сейчас здесь трудно пошел. Мы пострадали, продолжается агрессия. Позавчера в результате артиллерийских обстрелов разрушены опять 3 крупных домов, в том числе детский сад. Ранена одна женщина, которая в настоящее время находится в республиканской больнице на излечении. И вот так постоянная стрельба, постоянная нервозность, а нам говорят, что политика Республики Грузия, правительство Республики Грузии изменилось. Но это не так, это только слова для того, чтобы протрубить на весь мир, что новое правительство жаждет мира и справедливого решения нашего вопроса. Говорят о том, что правительство Республики Южная Осетия, у нас даже не правительство называют Республику, а жители Самачабла не идут на переговоры. Мы официально никакого обращения не получили. К нам Верховный Совет, правительство Республики Южная Осетия, никто не обратился по вопросу переговоров. А на весь мир говорят о том, что грузинская сторона идет на переговоры, а жители Самачабла от этого отказываются. Мы в Самачаблу не живем, мы живем в Республике Южная Осетия. И не в Шида-Хартия, а в Республике Южная Осетия. Тарас Григорьевич, не странно, что те республики, которые, так сказать, выходят из состава Советского Союза, к ним достаточно хорошее отношение российского правительства. А тот народ, который просится воссоединиться с Россией, российское руководство к нему относится таким образом. Как вы можете это комментировать? Вот в том-то и вся беда, что те, которые не хотят быть с кем-то, я думаю, что насильно звать не следует, а сама жизнь подскажет, кому с кем быть. Сам народ должен это решить. И вот нас тоже удивляет то, что те, которые уходят, хотят уйти из России, за них цепляются. Например, за Грузию. Да? Например, за Грузию, за Чечню, Татарстан. А нас почему-то мы уже неоднократно и в прошлом, и в настоящем виде, в 20-х годах нас терроризировали только лишь из-за того, что после того, как установилась Демократическая Республика, правительство Демократической Республики Независимой Грузии 18 года, из-за того, что астинский народ, я имею в виду южно-астинский народ, хотел остаться в составе России, объявили нам агрессию, террор, и в результате это еще с 18 по 20 год на территории Южной Осетии, еще когда в результате боевых действий, переходов через главный Кавказский хребет погибло свыше 18 тысяч человек. Самое повторяется и сейчас. Сейчас, правда, цифра меньше. Вот с начала боевых действий с 1989 года в результате агрессивной политики бывших лидеров неформальных организаций, а потом и официального правительства во главе с Гамсахурдия, в моей многострадальной республике погибло свыше 500 человек, более 1000 пропали без вести, более 100 сел стерты с лица земли. Это трагедия, которую многие хотят не слышать. Нет у них желания услышать нас. Даже мы сейчас, когда обращаемся за гуманитарной помощью и к республикам бывшим Союза, и к общественным движениям Организации мира, нам говорят, что мы непосредственно в Южной Осетии гуманитарную помощь послать не можем из-за того, что это вмешательство в дела другого государства. Нам тут непонятно, когда целый народ бедствует, и когда
нас считают, что это иностранные государства, входящие в состав другой республики, то мы этим оскорбляемся. Почему? Потому что в том-то и вся беда, когда эти республики, куда якобы мы входим, они получают гуманитарную помощь, нам ничего не посылают. Поэтому я думаю, непосредственно сюда надо посылать. И когда не только об одном человеке, а о целом народе говорят, и он находится в трагическом, крайне тяжелом положении, я думаю, вот именно этому народу надо оказать помощь. Савдан свадиш, зангарджет ханаира, Савдан шарибар, канатам малат, дуахате, нарайгор занирштон, дуахате, na bataj zaniafat Hocal żardaj ahweszdy Iran Na szont laputl na leszkaszcan chór Irsztonan ja żarda szauta szkota Шатари гадай, шашардан дур. Навал мартамнан, шахкатой на фандаг. На мартайдар ханджелак знак. Ахшансна, Marensna löfschaden stugaj Van de shatang koash oit natak Nada mima machi zurat kardaj Чеселышtam falana jonam ta Ирон лаган яка моя намыш Азухтарует я жахима амбашт Ариагмон надазинте ажмале Махфанде шарибарай сарен Mahud gashai naban ganzanici Iron lagzone kadim amalen Oshter husa kambay shafta sfada Fekushnen naboch haman arresht Ирон федан, Яков дмакад на пушеш. Даубаявсан, Ирон маде алгешт. Даубаявсан, Ирон маде алгешт. Ирштона, наженкост. Шакалапут Уганом нажардате Сарза Амаираштон Уажараг нога шиссан Уарухшномай Иролак арт харзан Амаираштон Уажараг нога шиссан Уарухшномай Иролак арт харзан